Вау! Смотри, как сделано, да, красиво? Сколько лет тут? Ну, лет 1, больше, да больше. 10 лет, за 10 лет научились. А кто? Сейчас он разгорится и потом начинает только с песни петь. Свои любимые, или что вы подготовили. Дискотека при костре. Танцы, тумбу-юмбу танцевать не будем. Марин, слышал, тумбу-юмбу не танцуем. А тут еще помчишь. Марина, тумбу-юмбу иди как-то. Какой поем? Антон Петрович. Антон Петрович, Снимай, тихо. Ну что, кто первый начнет? заодно и поучим.